Всем привет, мои дорогие друзья, с вами Сырник, это третья серия. И я расскажу в этой серии, как же сделать механический камин-печку. Ну, как хотите там называть ее. Ладно, давайте, зайдем в мир. И, извиняюсь, так, этого вы не смотрите. Ой, это вы не смотрите, это я просто готовлю, показываю готовку. Короче, не обращайте внимания. Так, ну... Так, ща. Вон. Это. Как же сделать вот такой вот интересный камин? То есть, смотрите, если вы как бы нажимаете на эту кнопку, то у вас двигается огонь. Если на эту кнопку, у вас она как бы задвигается. Удобно это. Ну ладно. Короче. Делать это легко, это очень просто. Давайте мы проделаем это. Давайте возьмем кирпичик тоже сейчас. Так, редстоун, повторитель, раздатчик, огненные шарики, фаербол. Так что там еще поршень, красный факел. И... да все вроде бы. Еще адский камень, вот точно. Забыл. Так, ну давайте приступим к постройке. Ну, я буду строить медленно, чтобы вам было понятно. Вначале мы строим буковку П. Так вот. Такую буковку П. Размером в 3 блока и в 4 блока высоту. Ой, в 3 блока высоту и... Ну, вы поняли, короче. Ну, вот так, запомнили, да? Ой, что я неправильно строю, извиняюсь, там же 1 блок. Вот такую. Понятно, да? Ой, теперь ставим здесь липкий поршень, чтобы он смотрел, ну, вот на этот блок. Проводим здесь вот так вот. Точнее, не проводим, оставим кирпичики. Сюда redstone. Нам еще нужна кнопка. Я совсем забыл. Так, ну что ж, потом делаем. Потом мы ставим вот сюда раздатчик. Потом можно... Сюда надо поставить redstone. Ой, блин, я извиняюсь. Надо было сюда вот так вот. Короче, знаете как, можно поставить на redstone факел, но чтобы вы знали, можно нажать на Shift и поставить легко на вот этот блок. То есть, если даже кнопку вы сможете поставить, понятно, да? Это очень удобно. Прикольный раздатчик. Ну, пофиг. Так, теперь здесь ставим как его, ну, так вот, и сюда заполняем огненными шарами. Ну, давайте проверим. Как видно, у нас сгорается огонь. А чтобы его как бы убрать, сейчас я вам расскажу. Так, сейчас погодьте. Так, я немного просто закрыла, а то лава там потекла, я просто кое-что экспериментировал. Ну ладно, неважно. Теперь проводим redstone вот таким образом. То есть вот так вот, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так. Сейчас я покопаю только. И вот сюда ставим липкий поршень. Вот так вот, чтобы он наверх смотрел. Так, мне даже, даже не особо здесь надо было делать такую штучку. Вообще. Можно было легче. Это вот так делать. Вот. Ну, ничего особо. Давайте проверим. Сюда надо поставить тоже так. Да, работает, как видно. Ну вот. Ну, давайте попробуем. Вот она зажглась и потухла. Ну, короче, очень удобно. Ладно, всем пока, мои дорогие друзья. С вами был Сырник.
Короче, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и всем пока.